Нужно нервничать, все нормально, а, область полностью готова к тому, чтобы а, отразить какие-либо военные вторжения. А, у нас достаточно добровольцев. Мы сегодня предложили Министерству обороны. А, доукомплектовать или переукомплектовать те Днепропетровские бригады, вы знаете, это 17-я, 25-я, 51-я, вернее, 93-я бригады добровольцами, естественно, расширить штатное расписание, добавить техники. При всем при этом Днепропетровская область и Запорожская область полностью готовы к любой нештатной ситуации на территории Днепропетровской и Запорожской области штабы национального захвата сейчас будут объявлять о сборе и приглашении людей, которые на добровольной основе готовы будут прежде всего пополнить ряды мобилизованных граждан в случае введения всеобщей мобилизации для того чтобы мы знали какое количество людей готово добровольно сейчас начать приступить к подготовке для выполнения функций обороны в рамках министерства обороны когда будет соответствующее распоряжение имеется в виду полная экипировка таких людей по самому современному сегодня стандарту, потому что мы не можем допустить, чтобы люди, которые добровольно и в рамках мобилизации изъявляют желание и занимаются оборонными, сегодня военными операциями, были не экипированы. Мы приняли на себя функцию их экипировать. Мы организовываем также соответствующий инструктаж и прохождение боевых учений на соответствующих полигонах, Днепропетровская область дала больше всего Украине защитников. Это порядка 12 тысяч человек мобилизовано, плюс порядка 3 тысяч человек добровольческих соединений, которые находятся в зоне антитеррористической операции. Также мы проработали целый комплекс мероприятий по укреплению периметров двух областей для того, чтобы быть готовыми на случай недружественных, скажем, вторжений, мы исключили из состава Рады обороны области, а также из оперативного штаба Днепропетровской области прокурора Днепропетровской области Романа Федека в связи с тем, что он занял позицию, которая направлена на подрывание нашей обороноспособности, деструктивную позицию. Смотрите, прокуратура по сей день является тем органом, во всяком случае в нашей области, которая продолжает крышевать коррупцию, взяточников и преступников. Громкое дело по событиям 26 января, вместо действительно тех, кого нужно привлечь по этому делу, начинают искать каких-то крайних, каких-то запутанные показания, никого до сих пор не привлекли, хотя есть пострадавшие с обеих сторон. Вот мы задаем конкретный вопрос. Допустим, дело 26 января. Почему так получилось, что прямо из здания прокуратуры ушло конкретное лицо, на которое один из потерпевших с тяжкими телесными повреждениями указал прямо как на человека, который причинил ему эти телесные повреждения. Такого человека общественность города Днепрозержинска доставила в прокуратуру, как говорится, затолкала прямо мышь к кошке, и оттуда этот человек спокойным образом ушел, а потом уже по факту после скандала он был объявлен в розыске, до сегодняшнего дня не найден. На сегодняшний день развернуты системы связи, которые не прослушиваются, развернуты системы координации, все обеспечены картами, заинтересованные лица. Есть командные пункты развернуты, но ну, это было и раньше сделано. Там пополняются запасы воды, питания и медицинских препаратов и всего необходимого, как минимум запасов есть на 2-3 недели на командных пунктах для гражданской обороны населения, в случае, если это понадобится.